Всем привет! Вы на канале Календарь Рыболова, меня зовут Алексей. Сейчас последние деньки осени, зима уже на носу. Погода холодная, дождливая. Но сегодня утром выглянул в окно, на улице солнышко, ветра нет. Я решил сходить на рыбалку. Налил в термос чай, быстро собрал снасти, и вот я на реке. Но погодка резко изменилась, солнце спряталось за тучи, и началась зима. Но зато появился шанс на поимку щуки, потому что в пасмурную погодку она клюет получше, чем в солнечную. Кто-то здесь спрятался в моем заливчике. Я даже знаю, кто это. Хочу тихонько подкрасться. Опа, рыбак тут какой-то. Я-то рыбак, а вот ты зачем якорь прямо щуки на голову опустил? И что ты вообще делаешь в моем А? любимом заливчике, когда говоришь, что тут рыбы нет, надо ловить на той стороне? Есть такие? Мы ставим, сейчас буду ставить кружки. Я заметил. Ну да, там на течении, на ветру Там плохо. невозможно ничего ставить. Ты только приехал? Да, ну полчаса, может минут 40 побросал. Поклевок нет совсем. Сначала там на большой воде побросал, но там ветер, руки, кольца обмерзают. В общем, некомфортно вообще ловить. Поэтому сейчас будем пробовать здесь кружки ставить. Погодка какая. Погодка какая. Погодка обалдеть. Ты посмотри в ту сторону, как светится снежок, который падает на солнце. Да, а я тут был снег, как пошел снег, это просто. Ну ладно, сейчас быстренько поставлю. Ну давай, занимайся, я тоже хоть брошу несколько раз. Я выплыл чисто природой полюбоваться, такая погодка. Ну а я планировал кружки поставить, хотя взял с собой и спиннинг, естественно. Ну что, попробую. Кольца замерзают. Можно их немного отогреть в воде. Вода все-таки плюсовой температуры. Вот. Порядок. Что, попробуем.
Да, ветер попутный. Потихоньку, не спеша. Под снежочком красиво так. А сюда зашел в залив, снег идет, тишина, такая красота. Думал, поклевка, Я нормально не взмок, потихонечку доплыл не спеша, чтобы не замерзнуть. Привет, хоть поздороваемся, а то я тебя не отвлекал. Как живец ловился, есть живчик. А я даже не брал ни живцовые удочки, так говорю, просто захотелось закрыть сезон осенний. Последние деньки. Сегодня какое? 29 или 30? 29 или 30, я даже это не знаю. Я тоже не помню. Да, кстати, это мой приятель Юра, постоянные зрители знают, он часто ко мне приезжал в землянку, помогал и в постройке, и продуктами какими-то, инструментом. То есть он в землянке бывал не единожды. Рыбак заядлый. И, кстати, последовал моему примеру, начал записывать свои видосы с рыбалкой. Неплохо у него, кстати, получается. А вот заметили, у него камера даже всегда уже с собой, как говорится. Я всегда с собой беру видеокамеру. Так что оставлю его ссылку на канал. Кто любит рыбалку, заглядывайте, посмотрите. Да, обязательно смотрите. Правда, неделя последняя не было рыбалок, холодно было, мороз. Вот это сегодня погодка, конечно, хорошая. Да, это как раз когда я ходил в землянку, оно подморозило, земля не скользкая была, грязи не было, и я сходил нормально, удачно сходил. А потом сразу это все дело растаяло, опять слякоть, грязь. Я решил, лучше выйду на закрытие сезона, порыбачу. А оно как раз сегодня еще немножко подморозило, но все равно земля не промерзла абсолютно. Земля еще нет, конечно, да. Но время воблеров прошло. Ну да. Сейчас в основном и то. Ну, щука уже не активная, будем говорить. Даже тот на живца она практически не хочет брать. Почему-то. Теперь только после ледостава по первому льду. Первый лед станет и будем тогда уже пробовать что-то. Можно, Я конечно, надеюсь, мы еще соберемся и на льду сделаем рыбалку совместную. с удовольствием. Так. Будем. Надо, я хочу проплыть еще туда подальше, посредине стать, попробовать побросать. Там можно еще судачка взять. Ну давай, а я буду тут балдеть на солнышке, загорать, поглядывать за твоими кружками. Чаек попью, побросаю. Чайка попью, а потом уже. Опа. Окунишка попался. Я размотал удочку поплавочную в надежде наловить какой-то мелочевки для котов. Потому что щука клевать совсем отказалась. Вот 5 кружков стоит в самом перспективном месте. И пока не клюет. На спиннинг тоже поклевок нет. Ну, собственно, и мелочь. На поплавок не хочет ловиться. Но вот клюнул окунек. И у меня возникла идея половить на отводной поводок. Может быть, окунь будет клевать. Сейчас попробую.
Юра поплыл на реку побросать спиннинг в надежде на щуку. А я здесь в заливчике. Уже не загораю. Солнышко спряталось за деревья. Ледок начинает становиться, замерзать. Смотрю за его кружками. Пока ни одной поклевки. Ни на спиннинг, ни на отводной поводок, ни на кружки. Не очень рыбное получилось завершение осеннего сезона. Ну ничего, зато полюбовались природой, подышали свежим воздухом. Почему нет? Подплыл к берегу и увидел вот такую щуку мертвую. А рядом вон плотвичка. Такая вроде свежая, как будто живая. Вроде и не видно, чтобы сетка какая-то была. Че они здесь? Шо, вымучил таки? Молодец. А? На что? Одну на треху отпустил. Чего? Вся побитая. Ага. Язва. И еще одна сошла. Хорошо. На что? На мандулку. Да, на мандулку. На большой воде. Молодец. Вот. Ну ничего. Ну, Здесь- мы будем считать, завершили сезон удачно. Это вы завершили. А мы, значит, еще раз выйдем. Ну, куда деваться. Меня там чуть не сдуло. Такой ветер, это просто. Смотри аккуратно, да, чтоб не Ага, это вижу. приманка. Что не пробовал там, ну потом думаю, дай-ка я мандулу. Когда так в прошлом году, по-моему, на нее клевало так неплохо. Да. Попробую. Забросил. Есть. А тут я кружки смотрю, молчат. Здесь А? здесь рыбы нет. Здесь рыбы нету, да, это точно. Я там возле берега нашел такую здоровую щуку, мертвую, уже Да? почти скелет под той стороной. Ну тут много раньше было. Как первые рыбалки были, я заходил сюда. Тут очень много было рыбы, не знаю по какой причине. Замерз я там как суслик. Сейчас буду греться, пить чай. Чай будешь? У меня есть, спасибо. Есть чай? Сейчас камышек и чай попью. Ну что, перекусили, чайку попили. Сейчас Юра будет собирать кружки. Нам плыть в разные стороны, поэтому будем расходиться в разные стороны. Вот такая рыбалка получилась. У Юры результативная. Ну да, У меня- немножко нет. У меня тоже. Я подышал воздухом, посмотрел на птичек, лебеди проплывали, пролетали. Много всякой дикой птицы. Да. Погодка сегодня, конечно, хоть и холодно, но хорошая, отличная погода. И Да. снег сегодня был, и ветер бешеный. Он и сейчас, правда, дует, но здесь хоть тихо, в заливчике. Удовольствие получили, энергии зарядились на недельку. Так что на этом будем с вами прощаться. Всем мира, добра и до встречи в следующих видео. Пока. И подписывайтесь на мой канал. И подписывайтесь на Юрин канал. Всё, Пока-пока. ребята, давай. Пока, до свидания. Счастливо. Да. Удачных тебе походов и рыбалок. Так, все. Пока. Подписывайтесь. На Лешин канал, который называется «Календарь рыболова». Все, давай, Леш, пока. Опа. Хотел поплыть, якорь упал. Опа.